Вообще, ребят... Всем привет, ребята! Поскольку мы набрали даже не 100, а 200 лайков, сегодня я отправляюсь на поле. Нас ждет очень интересный путь. Посмотрите, здесь даже так немножко темнее, чем везде. Куча грязи, но для нас это не проблема. И посмотрите, нам надо идти туда. Немножко страшно, хотя ходил много раз с друзьями, но один я еще не ходил туда. Давайте я вам поснимаю так. Посмотрите, прям как будто свежее упало. Вообще прикольно. Что? Так, стоп, что? Так, стоп. Нет, стоп, подожди. Стоять. Егор, успокойся. Так, Егор, скажи, что тебе это показалось. Скажи, что тебе послушалось. Это послушалось. Так, ребята, это мне тоже послушаешь, куда я бегу? Ребята, куда я забежал? Я не знаю. Я ноги промочил, ребят. Я не знаю, где я. Я куда-то рванул, я не знаю, где я теперь. Тут нет этой дороги, ребята. Мне связь тут не ловит, тут работает только обычно телефон без связи, а у меня мобильный интернет был. Где я? Так, что делать? Я промок этот раз. Во-вторых, я непонятно, где это дома. И все это маленькие лягушки. Я хочу поймать. Я люблю лягушки. Это правда. Куда она ушла? Ну, блин, ко мне даже лягушка не идет. Да, ребят. Это маленький лягушонок был, он выбрал. Но меня до сих пор страшно, потому что я не знаю, где я. Еще лягушки. Их тут так много, вообще прикольно, ребят. Вот, ребята, лягушка. Я не знаю, где, просто посмотрите. Везде лес, нет вообще дороги. Я не знаю. Давайте перелезем. Вот такое дерево. Полезем. Так, ребята. И все это из-за того, что я просто услышал голос Лунтика. И больше ничего. Из-за этого я убежал непонятно куда. Ой-ой. Мне страшно. Мне очень страшно. Я тут вообще один так. Где выход? Еще выход. Ребята, еще выход. Еще выход. Где это? Я не знаю, где я. Там лес. Там еще больше. Ё-моё, как же мне страшно. Помогите. Кто-нибудь, как-нибудь. Так, стоп. Спокойно. Так. Там нету выхода. Ребята, я не знаю. Я очнулся сейчас. Я не знаю, где я. Вообще, правда, не знаю. Вообще, ребят.